Всех приветствую. Значит, сегодня мы сдаем топку от немецкой компании Schmidt. Топка Эко У. Значит, трехстекольная. В чистовой отделке мы сдали этот камин. Значит, у нас тут латунные уголки, эмалитовое стекло, натуральный камень, полка, гранит и шпон. Решетки вентиляционные мы заказали отдельно на производстве. Значит, они у нас вот такого вида, симпатичные. Соответственно, сзади у нас такая же история, их две стоит. А на приток воздуха у нас сделано вот здесь в 3D панелях прорези. То есть у нас приток воздуха для охлаждения камина происходит вот в этом месте, и тут прям чувствуется, дует. Значит, сам приток воздуха для горения камина у нас сделан двойной клапан от компании Astov. Вот мы его закрыли, открыли. Все это у нас выходит на улицу. Тут у нас забетонирована эта труба, теплый пол по кругу. И, в общем, конденсата там не подразумевается. Топка у нас с подъемным механизмом.